Начинаем прокручивать после раскоксовки. Смотрим, положили чистую салфетку, смотрим, с какого цилиндра будет выбрасывать жидкость. Крути, Дим. Хорош. Смотрим, на салфетке остались вкрапления, металлические вкрапления. То есть это говорит о том, что... Так, это у нас... Так, раз, два, три, четыре, пять. Так, это у нас пятый цилиндр. В пятом цилиндре низкая компрессия 8 единиц и выбрасывает металлическую стружку. Значит, там идет механический износ. А на стенках фильтра вода. То есть пробила прокладку головки блока, попала водичка в масло. На фильтре эмульсия. Попробуем вылечить. Все, проверяем наличие закоксовавшихся частиц металла, наличие в первом цилиндре. И так в каждом цилиндре проверяем или нет. Белой салфеткой. Так, ну, крупная стружка кокса, ощущаемая пальцем, но не очень много. То есть у нас много появилось в каком цилиндре? В пятом и в пятый и третий цилиндр. Пятый и четвертый. Пятый и четвертый цилиндр. В четвертом цилиндре водяная эмульсия. То есть пробила прокладку головки блока на четвертом цилиндре. Попробуем исправить это присадкой. Так, ну здесь, ну, это ощущается на пальцах. Хруст такой идет. Так, ну пятый еще. То есть в основном все вылетело, очистилось. Нагар. Но в пятом у нас очень много стружки. Даже металлической. Все проверили. Так во всех цилиндрах. Итак, с картера стекло около литра чистой воды. Где-то доступ к картеру. То есть либо это через прокладку головки блока, либо где-то в гильзах, может быть, или в головке блока, вернее в самом блоке. Какая-то из прокладок. Поэтому сейчас слили масло, ставим установку, попробуем опрессовать. Опрессовываем, даем давление, заливаем туда герметик. Если система не будет протекать, что можно будет увидеть через пробку картера? Масло слито в данный момент. Даем давление и проверяем на подтекание масла через прокладку головки блока, либо через сам блок цилиндров. Заливаем герметик. Снимаем аккуратно фольгу, чтобы она не попала в радиатор. Заливаем непосредственно в блок цилиндров. Присадка силиконовая. Герметизатор. Заливаем воду в систему охлаждения с герметиком. Ставим установку и давление. Не лопнет сейчас. Не болтай языком. Так, сейчас залазь вниз, Дим, и смотри внизу, чтобы не потекало
Сейчас посмотрим падение. То есть смотрим, если в течение 3-4 минут падения нет, то это вообще прекрасно. Минимально это 1 минуту. Соединяем адаптеры между собой, замыкаем цикл системы с двигателем через адаптеры. Все, сейчас мы начинаем, откачаем масло, остатки масла, остатки эмульсии, масла из двигателя. Вот у нас идет. При давлении до 5 минут, при давлении до 2 атмосфер в системе утечек больших нет. Ну, есть незначительные. Незначительные, то есть это остатки воды, которая была натекла. Итак, давление упало, но незначительно. То есть в течение 5 минут давление упало незначительно. Смотрим на картер, насколько много в картере подтекло водички. Эмульсия вот, незначительная, собственно говоря. Но водичка вот есть, быстро бежит. Сейчас откачиваем вакуумом из двигателя остатки масла вакуумной установкой, чтобы там не осталось никакой водички, никакой шняги. Добавили герметизатора. Установку нет, установку убираем. Так, это у нас 4-й цилиндр, пробитая прокладка, вода. Полный цилиндр воды. Полный цилиндр воды. Также в 5-м цилиндре, но небольшое значение. Дефектуем, снимаем головку, смотрим прокладку, определяем причины.